Добровольчих батальйонів під час антитерористичної операції предмет серйозних громадських дискусій. Їх огортає безпрецедентна публічність. Добровольчі батальйони багато критикують, чому піаряться, чому обговорюють дії командування і чому пов'язані з політикою, чому не вступають в армію, чому мало дисципліни? Багато різних чому. Багато чуємо реплік, типу Ми вас туди не посилали та таке інше. Тож, давайте трохи розберемось. Батальйони територіальної оборони підпорядковуються Міністерству оборони. Їх створення передбачене чинним мобілізаційним планом. Комплектують батальйони військомати за планами, затвердженими мобілізаційним управлінням Генштабу. Офіцерів призначає Генштаб. Значна частина особового складу не добровольці, а мобілізовані громадяни. Річ у тому, що батальйони територіальної оборони формуються за наказом генштабу і до певної дати у дуже стислі терміни військовий комісаріат заповнює всі вакансії. Якщо на обліку є добровольці, котрі підходять за військово-обліковою спеціальністю, їх беруть. А решта складу призивається. Батальйони Нацгвардії з самого початку створювали для підтримання громадського порядку в зоні антитерористичної операції. Саме перші два батальйони Нацгвардії виконали величезний і неоцінений обсяг фронтової роботи, доки країна відроджувала армійські частини, які перекидалися на фронт окремими підрозділами. Нічого іншого просто не було. Батальйон Донбас створений у складі Нацгвардії. Для донецьких патріотів України Донбас став головним мобілізаційним пунктом: дні, тижні, місяці, рік, другий під обстрілом противника, провокаціями банформувань, бойових зіткнень рубежі на Первомайському, горлівському, северодонецькому, лисичанському напрямках. Рішенням командування Національної гвардії Донбас був виведений в окрему частину, за якою була закріплена назва. Бійці батальйону вважають це найважливішою подією не тільки для себе, а й заради пам'яті загиблих товаришів. Я запросила сьогодні в студію людину, яка не тільки воювала в складі батальйону, а й творила його історію. Юрій Кажанов, замкомандира командира батальйону Донбас по тилу брав участь у боях за Попасну, Курахово і Ловаськ. Під Ловайськом потрапив у полон, де провів довгі два тижні. Потім знову повернувся в зону АТО. Доброго вечора, Юрій. Доброго вечора. Юрій дуже цікаво те, що люди, коли вони потрапляють у полон, далі оці тижні. Дні, які тягнуться дуже довго, так? І потім вони виходять і знову йдуть туди де найстрашніше. Це що, чому це так відбувається? Я в першу пер чергу чувствовала відповідальність за тих хлопців, которые там остались. Потому что, як е вияснилось, позже е їм довелося ну, бути аж 4 місяці. Ну, трудно було... Морально? Первую неделю морально было. Разговоры постоянно ишли о том, чтобы мы перешли на их сторону. Они просто э, двое суток нас держали, а потом э, приехали, приехали э, армия ДНР, и они уже забрали нас в Донецк, где держали в Донецке в, на территории бывшего СБУ в подвале. И я, я очень горжусь ребятами, которые э, тоже стойко выдержали и э, по, даже после угроз принимали решение э, оставаться в плену, под э, прессингом. Даже, морально за Україну і готові були навіть погибнути. Я знаю, що саме до добровольців, до тих людей, які дійсно за покликанням пішли боронити свою землю, були особливо ставлення там в полоні. Коли батальйон Донбас э, зайшов з боями в Іловайськ і закріпився на рубежах, і рубеж проводилась робота об висвободи. Иловайска. Начались ну, первые погибшие, раненые появились. И, конечно, было очень тревожно. И мы все переживали. 30 квітня 2014 року Міністерство оборони України прийняло офіційне рішення про створення і озброєння батальйонів територіальної оборони в кожній області. Юридичне народження добровольчого загону Донбас в якості збройної одиниці можна вважати саме цю дату. Тоді маленький батальйон, який не дотягував і до роти, був перекинутий ближче до Донецької області. Першими операціями стали напади на блокпости сепаратистів під Червоноармійськом. Вони були вдалими 5 травня. Бійці брали участь в рейді на районний центр Велика Новосілка, під час якого з будівлі районної адміністрації патріоти зірвали прапор ДНР і встановили український. лояльна до сепаратистів Міліція повторно склала присягу на вірність України, а начальник райвідділу ганебно втік. 22 травня Семенченко, який на той час призначив себе командиром батальйону, заявив про відновлення контролю над Володарським районом. Слава Україні! Героям слава! Першим бойовим хрещенням став бій в районі села Карлівка. Він не був успішний через брак озброєння і бойового досвіду. Далі був Лисичанськ, Попасний Ловайськ. Під Ловаськом Донбасівці були взяті у полон. Серед побратимів опытный все наш герой с позывным «Костер». Постоянно, постоянно все это время находились под сильным огнем. То есть это были грады, и минометные обстрелы, и снайперские обстрелы, и постоянно были атаки с их стороны. И когда... Я так думаю, что командование, когда уже э, узнало, что российская армия э, зашла на нашу территорию, приняли решение э, о выводе нас из Иловайска. Э, договоренности были э, в силе и мы начали выезжать. На, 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 на тот момент э, осталось только где-то около 30 машин въезжал, нас, где-то было около 100 машин. Выдвинулись уже за многополе и э, попали под сильный минометный обстрел. И пулеметные, и автоматные, и, и танки стреляли, и туры стреляли. Э, я в колонии ехал пятый, в пятой машине. Так вот, все четыре машины, которые были передо мной, полностью были уничтожены. Видели, как наши ребята тоже уходили с под обстрела. И вот на моих глазах рота охраны на Камазе, когда ехала. То есть с двух выстрелов танка был полностью Камаз уничтоженный. Бой, бой так сказать, неожиданно для нас начался где-то пол-девятого и длился до пол-третьего. То есть это было, конечно, жуткое зрелище. То есть это и танки, и... Со всех сторон надвигались танки, пытались нас защемить, как-то демо, демо, деморализовать. деморализовать. И я, конечно, хочу дать дань нашим офицерам, которые остались в живых. Они не испугались, грамотно перераспределили оставшихся в живых людей и отдавали четкие и правильные приказы, и... Удалось уничтожить три танка, которые пытались нас как бы додавить. Было очень много раненых. Потом мы когда посчитали, это было 50 человек раненых, из них 15 тяжело раненых. Потом посчитали, уже на то, на то время было 50 человек погибших, которые сразу, ребята, погибли при этом обстреле одновременно и оборонялись, и отстреливались, и помогали раненых. Я лично вначале то есть смотрели, где противник, пытались как-то предупредить эти все, остановить, ну не дать, чтобы они подошли близко. А потом, потом довелось мне уже заниматься ранеными, потому что были очень тяжело ранены. И уже и на ходу и капельницу держали и помогали бинтовать. Длительное время, почти сутки, велись переговоры. А сейчас без лекив, без первой профессиональной уже квалифицированной медицинской помощи люди просто помирали на ваших руках, так? А потом мы уже узнали, что оказывается у них тоже не было тех лекарств, которые нам нужны были. И два, два наших побратими загинули от ранений важких. Сколько дней взагалі вы там протрималися? Двое суток. Двое, с... Двое. Угу. И далее? У нас на тот момент вот при этом обстреле погибло еще четыре человека. И так мы, не, наше командование не получило окончательный ответ и приняли решение, что что мы э, ну, что чтобы выдавалось Да, в что мы будем сдаваться. да. Угу. Вывели нас где-то за 10 километров от э, этого села угу. пешком. Пешком, да. И по раненых тоже. А что с ранеными? Раненых погрузили в КамАЗ и вывезли, то есть везли, не, везли за нами, за нами, да, потом. С вашей швидкостью? Ну, они, они, они как-то пока их погрузили, мы уже вперед прошли, а потом они их привезли. Наши медики девочки разрешили, чтобы они ухаживали за ними и вот на тот момент э, давали лекарства российские солдаты, да, давали частичные бинты, и я очень как, Это медики вот так вот наши девочки, шли Наши полонцами. девочки э, медики, они прямо жестко вот, прямо требовали, э, чтобы давали лекарства и настолько смело чтобы могли оказать и ребятам помочь, чтобы они и обезболивающие было, были очень серьезные ранения, и ребятам было очень тяжело. Потом э, мы переночевали, нас, э, нас э, держали в поле, в открытом... Спека, серпень месяц, так? Ночью было очень холодно просто просто притулялись друг до друга и вот так ночь где-то до пяти часов потом разрешили распалить огонь и мы уже под утро уже огрелись у костра видно пришел приказ им чтобы те ребята которые целые которые не ранены, потом приехала и ДНР забрала а раненых и, де, и и девушек наших россия, российские войска вывезли за два часа и, и передали нашим наш, нашим войскам Вище давай! Ром! Вище! За сім, шість, дев'ять, десять! І далі ви попадаєте у полон ДНР, які там були умови? Що там було направду? Ми жили в підвалі, так як нас було много. вот 106 человек, мы сами себя согревали, поэтому холодно не было, было достаточно тепло. А вода, ежа там? Поначалу, поначалу вода там была, вода была, где-то сутки еду не давали. Был очень сильный прессинг, приходили, заходили, угрожали, унижали. Офицеров э, поначалу били. Прежде а так? Да, и, и били, э, ну, в основном ребят, которые были с Донецка, из, из Донецкой области. Было сложно первую неделю. Вот, вот такие были, как бы, психологически очень сильный прессинг. А катувания такие были, Чи вы уже не знаете, кого там чего? Ну, офицеры Забирали... были. Офітри були всі сині в початку. Mm -hmm. Було тяжело, тобто по двое-трое суток просто відходили. Що вони хотіли взагалі? От навіщо ці катування? От мені це не зрозуміло. Що вони Это, вимагали від вас? Я думаю, что психологически э, та агрессия, которая э, у них была, они, они все-таки пытались э, вылить, потому что потом на допросе, когда все, все практически входили на допрос и просто показывали кадры, когда что наши войска ведут огонь и мирные жители погибают, в том числе и дети. Эт, то есть хотели показать, что, что вина, вина э, вот в этом всем противостоянии лежит на нас, что не, не в них вина, не в том, что они приняли решение э, как бы предать Украину, а о том, что мы э, как бы э, их за что-то наказываем. Потом восемь человек, в том числе и я, были освобождены. Остальные ребята оставались. И потом обмен затянулся, и ребята уже были освобождены уже через 4 месяца. Mm -hmm. Они находились длительное время. Ну, вот вы сказали, что люди, которые сначала формировали батальон Донбасса, в складе которого были и вы, так, это были обычные люди, работники. Все верили... в Вектор Европы, что мы сможем лучше жить. Всем очень хотелось, чтобы э, к людям с уважением относились, чтобы уровень жизни вырос, чтобы наши дети, э, которые, которых мы ростим, чтобы они жили в цивилизованной европейской стране. И... Сколько у вас детей? Четверо. Четверо детей. С вы? С Харьковщины. С Харьковщины. Как да. ваша дружина вас? Взагалі пустыла Ну, и тоже переживали, переживали, и ну. Вы кадровый военный, да? Я и, и, я, можно так сказать, э, принял такое решение, и поначалу они даже не знали, что я принял такое решение. Я был на Майдане две недели. Я м видел как, как люди очень сильно хотели изменений, как они э, верили, как они э, мирно хотели объяснить, что, э, что мы хоть х, ну, хотим жить лучше. И потом э, был такой момент, когда э, просто наблюдали, как, как незаконно забирают Крым, как начинается противостояние на Донбассе. У меня была возможность видеть по телевизору, наблюдать российское телевидение, как просто людей обманывали, запугивали, просто подменивали те понятия, что люди хотят лучшей жизни, и, и просто меняли картинку, что здесь фашисты, mm -hmm. здесь бандеровцы, батальон Донбасс, добровольческий, как они считали, каратели, это были такие, им было даже удивительно видеть, что абсолютно нормальные люди, которые любят и верят и хотят изменений и нет вот этой агрессии, которая, которую они надеялись вот видеть. Мы, мы длительное время с ними общались. И на допросах, и мы, мы по четыре часа общались с ними и пытались просто поговорить. вы башка, детей. Где вы работали до войны? До, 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 этих событий я, я занимался политикой частично. Параллельно был фермером у меня было бы достаточно большое хозяйство. А, и я абсолютно не думал и не мечтал о том, что придется а, вот, защищать свою страну, своих детей, свою землю. Я был помощником областного депутата, я очень хорошо знал проблемы в селах, как, в чем нуждаются люди, очень внимательно это изучал. И очень переживал, э, и очень хотел, чтобы действительно мы э, стали на европейский путь. Это и законодательство, которое бы помогло нам, э, и би, и би, чтобы бизнес э, принял другую векторность. То есть, э, где, где были равные права, где, где не было вот, э, коррупции, где, где люди чувствовали себя свободно. Батальон Донбасс, э, с, он существует. Он э, отдельное подразделение. У э, складе ВСУ, в складе, складе гвардии. Э, в складе Национальной гвардии, угу. да. Вы знаете, что э, после того, как когда и в плен попадали, и когда все были резервистами, это, это получали такой статус резерва, и э, это не секрет, что зарплата была мизерная. На протяжении всех боевых действий все получали там, по 1000 гривен. Это говорит о том, что это, это было э, то есть полностью клик, клик души и высокого патриотизма. Толон Донбасс сейчас находится под Мариуполем, э, сейчас находится под Мариуполем, ну, все вы знаете, что э, были бои сейчас продолжать, продолжались э, под широкино когда приняли активную тоже позицию и защищали это, этот населенный пункт. И тоже э, очень много погибло ребят э, с Донбасса и э, с Азова. И это тоже очень-очень э, большой труд, потому что э, ушли со, самые лучшие, самые лучшие ребята, которые выполнили свой долг. І ми будемо їх пам'ятати завжди. Так, будемо ми згадувати і бійців, і командирів, і ці моменти, коли... котрі направду єднали наш народ, і ця війна, вона направду об'єднала настільки, показала, хто є, хто, так. Дякую, Юрію, дякую усім тим волонтерам, людям, які наближають до нас перемогу. Особливо дякую командирам. А під командирськими якостями ми розуміємо властивості особистості офіцера, які забезпечують ефективне виконання службових обов'язків. Бійці кажуть простіше, хороший командир в армії повинен вміти швидко прийняти рішення і змусити підлеглих його виконати. Якщо рішення виявилося правильним, то це відмінний командир. Отак, справа в тому. Що найкраще рішення завжди перебуває за межами звичайного завдання і ніколи не лежить на поверхні. Тому професіоналізм, підсвідомість і інтуїція це ті аспекти, які повинні бути відточені до автоматизму. Це не той випадок, коли тобі, як на екзамені, будуть запропоновані 3-4 варіанти відповідей. У житті частіше буває, що вибирати доводиться одне з двох. Деякі командири кількох добровольчих частин в низці бойових зіткнень не змогли самостійно організувати взаємодію з приданою бронетехнікою та артилерією, але ніхто не поставить під сумнів патріотичні почуття та бойовий дух людей, які пішли боронити рідну землю добровільно, хоча були дуже далекими від військової справи. Ще вчора вони тільки но з Майдану записалися у добровольці, а тепер їм доводиться йти в атаку під прикриттям вогневого валу і танків непідготовленого добре озброєного противника. Вчились вже в бою. Війна стала їхнім університетом, не з першого разу, але ці люди все ж добре складають іспити. Щодо страху деяких чинних керівників перед добровольцями скинути владу може тільки народ. Навпаки, у морі хаосу саме організовані патріотичні частини добровольців є найбільш дисциплінованою основою влади.